Итак, здравствуйте, вы на канале Игровой канал Грома, и сегодня я не буду играть ни в какие игры, ни на эту тематику, а вообще на другую тематику. Это мое первое видео на YouTube канале. И давайте поддержим это видео лайками и подпиской на канал. Давайте наберем 50 лайков и 60 подписок, и я выкладу видео с играми. Пишите в комментарии, в какие игры поиграть. Только скидывайте игры для андроида. Я играю на андроиде. Скачаю, поиграю. И что еще сказать? Проверьте, как экранная камера снимает голос, как нормально. И напишите в комментариях, я почитаю и улучшу, может быть, если камера что-нибудь там глючит или что-то такое. И погнали. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, а мы поехали. Петь караоке в камине 6 утра. Погнали. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я ни просил, но ты же знала, что меня теряла. Босиком по стеклам бегал так упрямо, и если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не моя. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота, пустота. Ну и как это конец уже.
Еще раз повторю, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, пишите, в какие игры поиграть на андроиде. Всем, как говорится, пока-пока. До новых встреч. Как наберутся количество лайков, подписок, я выкладу еще одно видео. Всем пока-пока, до новых встреч.